Тебе айфон 7, значить, ти злодій. Так, щасливих обладателей нового популярного гаджета компанії Apple назвав Роман Насіров, глава государственної фіскальної служби. Всі телефони Айфон 7, які завезені в Україні, вони завезені нелегально. Вони ще не сертифіковані і жодного телефону не розмитнено офіційно. Так якщо ви бачите якийсь айфон 7, можете цим людям сказати, що вони злочинці. Хотя еще полгода назад сам Роман Насиров был увлечен в похожем преступлении. Он появился на людях в злодейских часах Apple Watch, которые также официально в Украине продаваться не должны. И пока налоговики и таможенники активно отслеживают контрабандистов, секретный материал решили провести свое расследование и проверить, насколько легко можно купить дорогой и нелегальный девайс у нас в Украине. И кто же из депутатов уже успел обзавестись супермодным и последним айфоном. Смотрите далее. Все давно знают, большинство смартфонов фирмы Apple, которые продаются в Украине, контрабанда. И это касается не только последнего седьмого айфона. Так если вы видите какой-то iPhone 7, можете этим людям сказать, что они злочинцы. Несмотря на это, эти нелегальные телефоны пользуются немыслимой популярностью в Украине. Они есть у всех, от школьников до министров и депутатов. А те, кто продают эту контрабанду, зарабатывают на этом миллионы. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, iPhone 7 можно вас купить? Кто в Украине открыто торгует контрабандой? Как серый товар без проблем пересекает границу? И почему на все это уже годами закрывают глаза и на таможне, и в налоговой? Найбільші злочинці сидять якраз там в тому відомстві, який очолює Насіров. І хтось з депутатів уже успіла б завістись новомодним вам одним дівайсом у вас телефон розкажіть. Нефон сьомий час. Дуже схоже вас телефон на iPhone. Не пропустіть. не открыто торгуют контрабандой. А iPhone 7 можно у вас заказать? Ну, да, конечно. Какая модель 7? вас интересует? Только теперь почему-то главный налоговик страны Роман Насеров решил бороться с этой проблемой. Все телефоны iPhone 7, которые завезены в Украину, они завезены нелегально. При том, что сам полгода назад носил на руке тоже продукцию Apple, Apple Watch, еще до старта официальных продаж в Украине. Поэтому все его заявления про преступников с седьмым айфоном серьезно не восприняли. Мол, такие гаджеты у многих, а то, что этот телефон можно купить в любом интернет-магазине, проблема не тех, кто покупает, а тех, кто допускает эти продажи. Через митницу официально пришло 0,0 телефона. То одного не пришло. В интернет-магазинах выбор нелегально ввезенных седьмых айфонов просто зашкаливает. В любом цвете есть у нас, у нас все есть. Секретные материалы решили узнать, где можно купить нелегальные айфоны и кто это все продает. Да. А все в наличии все, что есть на сайте, есть. Да, да, да. Вам продадут любую модель, которую захотите. И подешевле, и подороже. Цены на самый дешевый новомодный эпловский девайс стартуют от 23,5 тысяч гривен. Модели подороже от 32 тысяч гривен. А какую вы посоветуете, какая есть в наличии? Я могу посоветовать вам самую максимальную версию 7. И какая стоимость у него? Моя стоимость составляет 444 гривны. Весь контрабандный товар хранят на складе, но если захотите купить, все быстренько организуют. В интернет-магазинах даже никто не скрывает, что эти телефоны попали сюда нелегально. Люди, которые покупают э, седьмой айфон, являются, так сказать, нелегальными. Mm -hmm. Потому что они официально в Украине еще не mm -hmm. Вот можно сдать, пока их э, завезут официально... При этом нелегальные продавцы ничего и никого не боятся. Да и вас заверят, что бояться нечего. Но проблем с тем, что он неофициально везен в Украину не будет. Я знаю то, что люди покупают, и никто еще не жаловался. Что... Если простые украинцы не боятся показаться преступниками в глазах Насирова и активно раскупают новые и незаконные гаджеты, то какие телефоны теперь будут носить народные избранники? Мы отправляемся в Верховную Раду искать преступников с яблочными девайсами. Не скажу, но... И сделаем свою проверку в стенах парламента. Какой у вас телефон, расскажи. На iPhone все мы сейчас. Какой у вас мобильный телефон, покажи. Пане Лери, расскажи, пожалуйста, какой у вас мобильный телефон? Сьомий працюючий. Айфон сьомий. Немає сьомого. Ось який у мене. Ось. Це який сьомий, п'ятий, шостий. Ні, не сьомий айфон у мене. У мене четвертий чи п'ятий. Старий. Практически у кожного депутата айфон. Ні, часом не сьомий. Такий, 7? як і був. Ну все ще предыдущі версії. Айфон шостий. Ні, ні, у мене ліцензійний. Ліцензійний Шо, шостий. Бачите, кнопочка ще нажимається. Ні, не сьомий, шостий. А який у вас? Шостий. У вас мобільний телефон, не сьомий айфон? Ні, шостий. Мушу вас розчарувати. Шостий. А тих, хто встояв від статусу нова япла, єдиніце. І у вас не сьомий айфон? Ні, ми не сьомий, у мене Галаксі. Samsung. До речі, я всім рекомендую. Він поміщається в руці, він поміщається в кишені. Ти не відволікаєшся на Фейсбук. Толі депутати скромнічають приносіть сімейні айфони в стіни парламента, даби не засвітитися після заявлення Насірова. Вони злочинці. Толі просто не дошли до нового айфона руки. А сьомий що, що не купили ще? Ну, ще не дійшли руки. А вы уже продаются? Ты, ты сдохли буду купаться А я мне буду золото собі купити и все как моих бы захотел. Ну и, конечно же, многие депутаты уверяют нас, что такие дорогие телефоны сами не покупают, и просто их дарят. Не куплял я его за этим, здесь подарунок. Подарували. Подарили. Как так вышло, что в Украину завозят контрабандные телефоны? Почему серый товар свободно продают в интернет-магазинах? При этом бюджет недополучает миллиарды гривен. Мы отправили официальные запросы в два главных ведомства, которые должны контролировать эту ситуацию – налоговикам и пограничникам. И задали все эти вопросы. Почему нам удалось без проблем разыскать нарушителей, не отходя от компьютера? И чем же тогда на самом деле занимается главный налоговик страны Роман Насиров? Политики кажут, кто купил айфон, iPhone, то и злочинец. А ви не злочинці? Я думаю, що Насірову, як і багатьом іншим високопосадовцям, важливо почати з себе слідуючим випуски. Ми розкажемо, хто конкретно кришує контрабандний Apple ринок в Україні, хто на цьому заробляє і чому американська компанія Apple до сих пор не може офіційно зайти на український ринок повністю.